И я, мышка-лягушка. А ты кто? А я, петушок, ку-ку-ку-ку. Золотой гребешок, ку-ку-ку. Масляно-головушка, шелково-бородушка. Разрешите здесь пожить, буду честно вам служить. Спать я буду на дворе, петь я буду на заре, кукареку. Так и быть, пожалуй, в дом, веселее жить втроем. А вот живут они, лягушка, петушок и мышь-нарушка. Их водой не разольешь. Вдруг стучится серый еж. Кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Я лягушка-квакушка, и я мышка-нарушка. Я петушок, золотой гребешок, а ты кто? Я серый ежик, ни головы, ни ножек, гербом спина на спине, барана, разрешите здесь пожить, буду терем сторожить. Лучше нас, лесных ежей, нет на свете сторожей. Так и быть, пожалуй, в дом жить мы будем вчетвером. Вот живут они, лягушка, еж, петух и мышь-нарушка. Мышь-нарушка толокно толчет, а лягушка пироги печет, а петух на подоконнике им играет на гармонике. Серый ежик свернулся в клубок, он не спит, сторожит теремок. Только вдруг из чащи темной притащился волк бездомный, постучался у ворот, хриплым голосом поет. Что за дерев теремок? Из трубы идет дымок. Я серый ежик, ни головы, ни ножек. А ты кто? А я волк, зубами щек. А что?